будешь и потерпишь. Я ничего терпеть не собираюсь, это ясно? Ясно? Каждому, блядь, здесь должно быть это ясно. 10 лет отца терпел. 10. Мне теперь тебя терпеть. Я не буду. Ты меня слышишь? Я не буду это делать. Браво. Браво. Я узнаю фамильные черты, блядь. Просто, блядь, темперамент мой. Глаз горит, блядь, как у отца. А? Садись, расслабься. Сиди. Если так хочешь разговаривать. Ты что-то про устав, да? По-моему, про устав, да, говорил? Да. Да. Вот я тебе советую посчитать его. Снова. После смерти отца до голосования я исполняю его обязанности, не ты. К сожалению, в СД у тебя голос совещательный. Это не я тебе подчиняюсь. Ты подчиняешься мне. А я вот думаю, вот супруга твоя, она же гороскопами занимается, да? Да. Спроси у нее, пожалуйста, ты по знаку зодиака не мудак ли случайно, Дим? Стоп!